Канал по улице Бородина, что в микрорайоне Колония, тянется от санатория Парус до улицы Рудневой и уже несколько лет пребывает в плачевном состоянии. Он очень сильно заилился и утонул в высоких зарослях бурьяна, кустов и камыша. Проблема подтопления у нас в колонии это остро стоит очень. Были все удивлены, приятно удивлены тем, что был приведен в порядок наконец-то много уже практически лет за 15, наверное, по Рудневой. Канал, который водоотводной, основной такой наш большой, он очень хорошо был вычищен. Теперь вот этот канал, он немного меньше, но он тоже большой. Ежегодно в осенне-весенний период жители колонии боялись, что в их домах будет стоять вода. Во время дождей по ливневкам все насосные откачивают, и сюда должна со всего микрорайона нашего сходить вода. Вот он в таком состоянии сейчас находится. Тут работы очень много. Очень довольные что у нас начали чистить вода в канал. Спасибо, что обратили внимание, потому что более 20 лет он не чистился. Все заросло камышом. Потопления не будет, потому что мы в таком микрорайоне живем, где может быть. И как вы знаете, что вот когда ураганы, да, так у нас вообще... Чтобы не допустить подтопления, председатель комитета микрорайона Колония Макарты Светлана Калиниченко и депутат городского совета Татьяна Фурманова обратились к городскому главе Владимиру Чупурному с просьбой организовать расчистку канала на улице Бородина сейчас в летнее время до сезона дождей. Городские власти отреагировали оперативно. И со вчерашнего дня спецтехника уже чистит канал. Поскольку он очень сильно зарос камышом и кустарниками, сотрудники зеленхоза выкашивают заросли, чтобы экскаваторы могли подъехать к каналу. Помощь расчистки оказывает предприятие «Транском», которое предоставило спецтехнику. Техника, которая может осуществить эти эти работы, отсутствует э, в ресурсах городских, поэтому нам пришлось обратиться за помощью к нашим добрым друзьям, э, А у Бердянский райграпром Снап, нам помогает транском с техникой. Сюда зайдет экскаватор, который сможет прочистить канал, не будет подтопления, когда пойдут дожди. Очень рады, что нам почистили канал, что наконец-то мы не будем в воде. За столько лет, сколько мы ждали этого, сбылось. Большое спасибо.